Приветствую, друзья! Сегодня я расскажу про Беларусь. Итак, начнем. Государство в Восточной Европе с населением около 9 миллионов человек, что соизмеримо с такими странами, как Израиль, Гондурас, Венгрия. Крупнейшие города, конечно же, столица Минск с населением 2 миллиона человек, Гомель, Витебск, Могилев, Гродно и Брест. Территория Беларуси составляет 207 тысяч квадратных километров, 87 место по площади среди стран мира. Примерно таких же размеров Киргизия или Гаяна. Страна также является крупнейшим по территории европейским государством из целиком расположенных в Европе, не имеющих выхода к морю. Территория в основном равнинная, с редкими возвышенностями, расположенными преимущественно в центральной части. В стране разведаны крупные месторождения калийной соли с запасами сырья в несколько миллиардов тонн и месторождения каменной соли с запасами в несколько десятков миллиардов тонн. Немного нефти и огромное количество торфа, поскольку 1/3 территории страны занимает болото и избыточно увлажненные земли. Наивысшей точкой является гора Дзержинская, 345 метров над уровнем моря. Беларусь входит в десятку самых лесистых стран Европы. Леса занимают около 40% ее территории. 28 пород деревьев и около 70 видов кустарников. Наиболее распространены береза, сосна, ель, дуб, осина. В заболоченных низменных районах на юге имеются сосновые леса. Среди фауны основными представителями являются лось, дикий кабан, волк, бобр, лисица, заяц и около 300 видов птиц. Большое количество аистов. Единственная ядовитая змея в Беларуси – это гадюка обыкновенная. В водоемах много карпов. Кстати, о водоемах. Крупнейшими реками будут Днепр, Неман, Западная Двина и Припять. Всего в Беларуси расположено 11 тысяч озер, и половина из них мелководные. Крупнейшим озером является озеро Нарочь с глубиной 24 метра и Освейское с наибольшей глубиной 8, а средней всего около 2. Из достопримечательностей рекомендую посетить Центральный ботанический сад Беларуси, который является самым крупным в стране центром по сохранению биоразнообразия живых растений. Беловежская пуща – наиболее крупный остаток реликтового первобытного равнинного леса, который, согласно представлениям, сложившимся в современной науке, в доисторические времена произрастал на территории Европы. Постепенно он был вырублен, но в относительно нетронутом состоянии в виде крупного массива сохранился только в Беловежском регионе. Гродненский зоопарк – первый, крупнейший по коллекции и долгое время единственный зоопарк в стране. В непосредственной близости к городу Минску расположен Прилепский заказник, представляет собой ценный лесной массив, преимущественно естественного происхождения. Браславские озера – группа озер на севере Беларуси, в районе города Браслав. Они включают в себя десятки озер общей площадью около 130 квадратных километров. В стране еще достаточно много удивительных мест, о которых не расскажешь в одном ролике. И, конечно же, не забудьте попробовать национальную кухню. Если данная тема вам интересна и вы хотите вторую часть, дайте мне об этом знать, пишите в комментариях, ставьте лайки. Всем спасибо!